Желаю вам много радостных вестей в этот чудный день. Хотите читать мысли без слов? Да, то нам по пути. С вами словарь жестов, психоанатомический словарь, нужен для расшифровки дальнейших жестов. Спинной хребет, позвонки, чувство вины. Чувство вины – раковая опухоль, разъедающая презумпцию невиновности. Спина виновного человека – это спина, высеченная розгами подсознания, причем именно в районе позвонков. Судорожно сжатые паравертебральные мускулы, остеофиты, смещение позвонков – вот идеальное свидетельство кары, накладываемой рациональным чувством вины. Поставьте лайк, если больше узнали про спинной хребет и позвонки. Завтра расскажу про средние пальцы рук и что они символизируют. Всех благ, дорогой зритель, узнаем о человеке все.